Котик? Вот вот котик, котик, птичек, как тут это? Ярлаш, какой прикол показывали? Кошечка. Показывали, как? Кошечка, кошка Санька, ты как, поймала хоть одну птичку? Нет. Знаешь, нам показывали, ералаш. мы смотрели дома, Он такой прикол, мальчика на природоведении, ну там класс учили на природоведении, как определять, сколько дерева лет. Знаешь? Вот. И он говорит, мальчик спрашивает: а, как же, вы же говорите, что надо беречь. А чтобы узнать, а, что дерево один год, нужно срубить его. Вот. А я ему сказал, ты меня потом поблагодаришь за это. А потом ему мама приносит рол, говорит, вот, ты, вот тебе, я тебе рол принесла, свежий. Пев-пьев. Может под меня подложить этот вот Дубовый шаг. Пьё. Ну что это такое? Ты опять бежал.